Всем доброе утро. Я сегодня решила на завтрак сделать опять оладьи, потому что у меня остался еще кефир. И мы тебя заставили. да, и все просили еще оладики, и у меня как раз еще кефир был. В общем, я сделала еще оладушки, будем со сметаной кушать. И у меня еще йогурт. Я делала йогурт с семенами чиа. Такой у меня густой стал. Йогурт со злаками и семена чиа перемешиваю и на ночь. И получается вот такой вкусный йогурт. Йогурт беру не очень сладкий, я уже говорила, не очень люблю, когда сладкий йогурт. В общем, это, если не ошибаюсь, Активия со злаками. А Макс целый день ходит сегодня и мявчит, мявчит и мявчит. Что мявчит? В туалет хочет, уже 3-й раз ходит. Тут я наделала оладушков. Ты сногсшибательная моя. Милана засмущалась. Макс, ты тоже сногсшибательный. Просто сногсшибательный вообще. Мама, что ты хочешь от нас? Елку мы вчера так и не разобрали. Ну, мы сегодня будем разбирать. Да, но сегодня будем разбирать, да, елку. Позавтракаем сейчас и будем разбирать. Мы вчера поздно пришли, нагулялись. Ты сама сказала, надо разобрать. Надо разбирать. Ну все, сейчас завтракаем вперед. Ну что, разбирать идем елку. Еще одна у нас такая новая коробка. Сейчас достанем все коробки. Так, Милан, студию убираем. Лика там что-то делает. Лик, ты будешь к нам Я присоединишься? пока буду снимать. Такие игрушки все красивые, прям смотришь на них. И всегда жалко разбирать на самом деле елочку. Такие все красивые. Смотрите, какая пушистая игрушка с бусинками и с перьями. Красота. Вика говорит, мне так жалко разбирать. В общем, мы решили, вот эта большая коробка, так как у нас больше всего белых игрушек, прозрачных, вот эта вся большая коробка, это новая, кстати, коробка. Мы ее недавно купили. Здесь у нас будут все белые прозрачные игрушки. Какая красота. Смотрите, вот эта вот игрушка. Прелесть. Давай через недельку еще раз нарядим. Ну да уж, конечно. Вообще, вот эти игрушки, это какая-то красота. Мы их покупали, кстати, в ленте. И они очень-очень быстро закончились, раскупили их очень быстренько. И вот нам когда писали, зачем вы так рано закупаетесь игрушками, там наряжаете. На самом деле ничего не рано. Вот именно где-то середина ноября, конец ноября, когда вот начинают появляться на полках новогодние товары, вот и нужно брать, потому что потом раскупают моментально. Мы когда нарядили нашу елку и зашли в Ашан, уже таких игрушек, мы просто хотели, вот эти игрушки мы брали в Ашане. Смотрите, снег. Прям вот как снег, да? Угу. И весь еще и переливается. Видите, какая красота. Мы хотели еще такие шары купить, но мы пришли в Ашан, это в начале декабря. Мы елку нарядили в конце до ноября. Вот, и мы пришли в начале, где-то в 10-х числах декабря, числа 10-го, 15-го, нет, числа 15 декабря. Уже таких игрушек не было, очень было мало. Еще я хотела вот такую игрушку купить, тоже в Ашане мы ее брали. Уже этих игрушек не было. Поэтому вот именно когда видите хорошие игрушки, мне кажется, надо брать обязательно. В этом году мы, кстати, вот по распродаже, в основном всегда бывает в начале января, очень такие, знаете, классные распродажи. Но ничего интересного не было особо, да? Никаких новогодних игрушек. И мы, честно сказать, никакие новые игрушки не купили. Нам просто нужно было определенные цвета. Ну да. И поэтому... Слушай, у нас, по-моему, вот от этой коробки, вот, Лик, складывай их вот сюда, вот эти снежинки. Там... Давай, я тебя складываю, а ты... Хорошо. Угу. Вы не представляете, что сейчас происходит. Ну, нет, это мы... Такое ощущение, что мама сейчас в обморок упадет. Это кошмар, что они делают. В общем, они берут и посмотрите, Хватит, просто хватит ее, мякоть. не надо, Следующую веточку не надо бери. так сильно мякоть, понимаешь? Мякоть? Ты А вот и снег не мякоть. не трогай, пожалуйста. Лика сама сделает аккуратно. Мы разбираем, в общем, уже игрушки, все гирлянды, все получилось Не надо прекрасно ее поднимать. разобрать. Зачем ты ее подняла? А, ты достать не можешь?
Ну, понимаю. И сейчас надо прижать ветки. Для меня это какой-то вообще просто, понимаете? Ну зачем лишний раз Стресс. ее поднимать? Стресс. Ну, посмотри, как Лика аккуратно делает. Ну не надо трогать это. Это кошмар. Фух, меня аж просто жар бросает. Так, все. Надо маму Изолировать. в какую-то другую комнату выйти. Она всем нервы бесит. Надо в какую-то комнату ее. Милаша. В другую. В спальню, например. Давайте она лежать ее сделать. Гениальное решение. Гениально. Я знаю. Так, еще ряд. Что? У нас Ну, из еще 4 ряд частей собираем. состоит. Я поднимаю, а ты... Нет, вот ты держи, Ну Да, всё. пусть Лика делает, понимаешь? Давайте, Она давайте. делает аккуратно. Ты вообще просто вот грубо, понимаешь, с ней обращаешься. А она нежная, хрупкая. хрупкая. Но этого мне недостаточно. Вы же понимаете, что потом я буду ее трамбовать. Не на... Я тебе потрамбую. Нет. Под елочку сразу, да, Максим? Макс, а все, надо было раньше. Не надо было Это спать. моя елка. Елку уже убрали. Всё, да? Ага, пришел такой, смотри. А елки нет. Хотел под елку А забежать. только мишки есть. Мишки есть беленькие. Макс, все, елку убрали. А, всё, Макс, знаешь, как я стрессанула сейчас, когда елку пойдем чай убирали? попьем. Найди, Максим. Так, все. Все, не трогай меня. Найди. У нас орехи улетают вообще на раз-два. Только съели кеши, насыпаю миндаль. Это жареный миндаль. Вообще пишите, какой вам нравится больше, жареный орех или сырой. Орехи, кстати, вкусно, надо пойти еще такие взять. Сейчас читаем с Ликой комментарии. Лика выложила видео на свой канал Beauty Lika Life. И там столько умников. В общем, Лика вчера пыталась снять гель-лак с помощью вот этих влажных салфеток для снятия шелака. У нее не получилось снять. Не растворился шелак и пришлось спиливать. Лика не любит спиливать. Хотя я всегда спиливаю. Мне намного удобнее спилить гель-лак. Смотрите, как у меня отросли ногти вообще. Завтра хочу уже сделать. Я вообще хотела еще, наверное, неделю назад сделать, но что-то никак. И Лика, значит, вчера решила снять гель-лак с помощью вот этих влажных салфеток. Ничего не получилось, но тут, конечно же, посыпались советы от экспертов. Вот важные такие советы. Надо было, оказывается, вначале спилить, а потом нанести салфетку. А вопрос, а зачем тогда вообще нужны эти салфетки, если вначале нужно спилить, а потом нанести? Слушайте, ну если уж ты спиливаешь верхний слой, ну тогда уже просто спиливай дальше слой. И здесь даже вот мелкими буквами написано: применение: вскрыть упаковку, извлечь салфетку, наложить на ногтевую пластину, полностью покрывая декоративное покрытие, через 15 минут удалить покрытие. При необходимости повторить процедуру. Никакого тут не было, типа, вначале снимите, спилите, а потом нанесите салфетки. Ну, что за чушь? Я вообще в ужасе. Вот не понимаю я таких советов. Вот, во-первых, никто не спрашивал совета. Во-вторых, если вы не знаете, зачем вообще писать. Вначале вот нужно хотя бы посмотреть в интернете, найдите вот именно вот такие салфетки, почитайте инструкцию, если вы хотите дать супердельный совет, а потом как бы уже пишите. Вообще ни грамма ничего не снялось с помощью этих салфеток. Ерунда полнейшая, полностью вообще ерунде. Ничего не просрочено. Дата изготовления, это не дата срока годности, не до 09.2020 года, то и такие были комментарии. Это дата изготовления, видите, дата изготовления, товарищи. Так что полная ерунда. Пишите вообще, кто пользуется такими салфетками. Мне намного удобнее спиливать. У нас аппарат есть, который очень хорошо, удобно спиливает. Я настолько вот сейчас приловчилась, что я спиливаю буквально за минут мне 15-20 достаточно, чтобы полностью спилить гель-лак на одной и на другой руке. Мне это очень нравится, удобно. Я одновременно аппаратом делаю маникюр себе.
Но Лике как-то не нравится. У нее это занимает намного больше времени. Она решила попробовать вот эти салфетки. Мы их покупали, кстати, в Магнит Косметикс, да, по-моему, как-то так вот. И не знаю, я недовольна. Это вот полная трата времени. Нормально. Ну все, ты попала. Ты попала в кадр, Лик. Что будем делать? Смотрите, мы убрали елочку свободно. Видите, без елочки. У нас там Милана разместила мышек, мишек, игрушки, ой, шары. Короче, поняла. В общем, слова запутаны. В общем, мы сегодня сделали небольшую уборочку. Вечером не стали мусор выносить. Кстати, вы придерживаетесь таким правилом, допустим, что вечером нельзя выносить мусор. Постель нужно менять по средам. Вот. Да? Да, ты не знала? Я тоже только недавно. Ну вот, кстати, да, пишите, кто, допустим, вот в такие приметы верит, что вот по определенным дням нужно стричь волосы, ногти. Вот пишите в комментариях. Я единственное, что вот вечером на самом деле никогда не выношу мусор. Вот как уже... на порог нельзя наступать. Да, вот, допустим, как уже стемнело, я уже не выношу мусор. И вечером не мою полы. Ну, вот у меня какие-то такие вот есть некоторые моменты, которые на самом деле уже давным-давно я придерживаюсь. Но вот каждый раз что-то новое узнаешь. Вот говорю, недавно узнала, что, оказывается, белье нужно менять постельное по средам именно. Вот кто так делает, пишите в комментариях, кто в это верит. Я, допустим, предложила вот сюда вот купить камин, биокамин, но что-то пока все как-то против. А я не против. Мне кажется, вот этот комод Миланкин можно чуть-чуть, вот смотрите, подвинуть его сюда. А вот сюда вот в угол можно разместить, допустим, биокамин небольшой. Мы смотрели, на самом деле их очень-очень много разных, вот разных. Есть как будто бы прям вот, знаете, как натуральный, вот как дрова. Есть внутри наполнение, как такой огонь, и там камешки. Но нам больше нравится, мы смотрели прям под натуральный камин. То есть там такие дрова, и прям как будто бы огонь горит. И как будто бы камин, да, вид такой создает. И в то же время это увлажнитель воздуха 2 в 1. Выглядит очень красиво. Вот я думаю, мне очень нравится, но пока уговариваю Лику и папу. Красиво Ребята, будет. меня Он не будет вот как мы хотим, такой вот. Он такой не влезет сюда. Почему? Мы подвинем. мама уже уговорила. А мы кушаем чернослив и орешки, и будем сейчас с Ликой смотреть какую-нибудь мелодрамку. На этом наш влог сегодня подходит к концу. Всем огромное спасибо за просмотр, всем до завтра и всем пока-пока.